Здравствуйте, это Константин в Монреале. Сегодня у нас не будет новое движение, только обзор для движения, которые мы уже изучали. Ласточка. Только ласточка. Потом каждый язык будет отдельное видео. Все видео будет очень короткие. Это обзор для ласточка. Я повторю еще 2 раза, потом буду остановиться. Большое спасибо за ваше внимание. И завтра я буду показать петуха, движение петухи. Так, большое спасибо еще раз. До свидания.